Початку жовтня дільничними інспекторами міліції міста Одеси було перевірено 34 об'єкта з реалізації шаурми. На всіх 34 об'єктах були виявлені порушення. Це такі, як відсутність погодження з санітарно-епідеміологічною службою, відсутність у реалізаторів санітарних книжок, не погоджуються умови експлуатації електричних та газових пристроїв для переготування продуктів харчування з МНС. Відносно всіх 34 суб'єктів підприємницької діяльності були складені адміністративні протоколи за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі адміністративні матеріали направлені на розгляд до територіальних судів. Давайте ваши документы для начала. Давайте, Жорж, отходите сюда. Дорогой только нет. Ну, то нет документы ваши можно пожалуйста? по русски понимаешь вас... нет русский русский не помню. скажи паспорт ваш вид на жительство Ваша... или что

А это неправильно, Серьезно. Согласен с тобой. Ну, что, что есть, есть можно, а вот так... Э, хорошо. Извини, а Это, это не выйдет. Я считаю, что это правильно. Надо вообще полностью... Ну, перейти. я бы что-то ещё... Вольбе фреймит. Ты ступен, блядь, как надо, Mm. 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 Это мой Ренат, должен быть это так. Давай, нажимайся, кто что ты, что ты, чтобы побыстрее, то выставит. мы ему шли, пока это нельзя ну, да, развивается. Мы... Погрели, я вас попробую. Ему 102 надо, дать? Ну что? Ну, так что-то, расскажите, что можно, отдыхать. Станьте здесь. У вас есть паспорт? Что нас 17 Гражданство чего? Гражданство Марокко. Марокко. Не украины гражданское? Что, Что замолв меня не заседают. Бензин красавчик Сколько проживаешь на авто? Работайте здесь сколько? Сколько вы здесь уже работаете? Продаете шаурму, шармурелизу? Один месяц, да? Конечно, <плес> да? <плес> <плес> I <laughs>